31 октября отмечается Международный день Черного моря. В эту дату в 1996 году представители 6 причерноморских государств подписали стратегический план по его защите. Эколог Андрей Артов лично участвовал в этих процессах. Целый ряд встреч и совещаний провели, чтобы спасти Черное море от загрязнений. С 1993 по 1996 год по инициативе ООН и наших причерноморских государств была создана программа Black Sea Environmental Program, то есть экологическая черноморская программа. Еще в 80-х годах прошлого экологическая ситуация в Черном море достигла критического уровня. Виной тому загрязнение впадающих в него крупных рек. За последние 30 лет ситуация изменилась. Восстановилось рыболовство, снизился уровень загрязнения воды. Но проблемы остаются. В целом, скажем, есть позитивные шаги. Что касается проблем, они, конечно, остались. И если мы сейчас говорим о Крыме, это, во-первых, приловы дельфинов. Рыболовство растет, уровень рыболовства растет, и, соответственно, растет количество погибших дельфинов, которые попадают в сети и задыхаются. Безопасность людей не меньшая проблема. Для ее обеспечения сотрудниками МЧС организована профилактическая работа с отдыхающими. На сегодняшний день проведено 526 рейдов, как по береговой линии, так и в акватории моря, и 1714 разъяснительных бесед. Берегите себя, берегите своих детей, своей жизни. Приятного отдыха, но в жилетах. На дне Черного моря до сих пор находятся боеприпасы, сохранившиеся со времен Великой Отечественной войны. Обследование и обезвреживание подобных предметов выполняют настоящие профессионалы. Специалисты пиротехники специального морского отряда МЧС России по Республике Крым провели не одну сотню подобных операций. Не стоит забывать, что море – дом множества необычайных существ. Туристам необходимо быть предельно внимательными на просторах этого удивительно синего Черного моря. Марина Соловьева, Рамазан Аливапов, Виталий Голубев, телеканал «Милет».